Можете ли вы наблюдать без слова? Что означает наблюдать без всех воспоминаний и ассоциаций, которые это слово вмещает, содержит. Можете ли вы смотреть на свою жену, или на вашу подругу, или вашего мужа без слова «жена», без всех воспоминаний, которые содержатся в этом слове? Увидеть, вы понимаете важность этого. И так смотреть на него или на нее, или на реку, так, как будто вы смотрите в первый раз.